кусочек свинины жирной, подбрюшье, это швайнбаух по-немецки, по-русски, наверное, подбрюшье, вот это вот, эти ребрышки вы. И хочу по новому способу, как-то видела в интернете, даже не помню где, за 20 минут в микроволновке приготовить вот такой кусочек свинины. 2 часа промариновалось мясо у меня. Теперь вот в рукав, проткнула рукав, хорошо завязала и ставлю в микроволновку. Вот готово. Вот что у нас получилось. И муж уже попробовал. И что я бы изменила в этом рецепте? Во-первых, я бы это засолила на ночь, чтобы просолилось как можно лучше. Для меня маловато немножко. Вот соус хорошо соленый, это нет. И 25 минут